Так, друзья, всем здравствуйте. Ой, писец, просто писец. Так, я, наверное, в эфире, да? Я так думаю, да, все. Друзья, здравствуйте всем. Здравствуйте, всем здравствуйте. Сколько нас, как нас много. Нас не двое, нет? Сколько нас? Есть немного народу, сколько нас? Ждем еще или... Что вы еще хотите? Ой, оливка. Хватает он. — 18 человек. Угу. Ну что, еще ждем? Ждем немножко или не ждем? Если... Давайте начнем общаться, может быть. Сегодня у нас день суббота. Наверное, все занимаются своими делами. Добрый вечер всем, друзья. Всем добрый вечер. Если он добрый, то значит добрый вечер. Вот мои зайцы. Вот они, мои зайцы. Ну, что? Иди ко мне. Хочешь поздороваться? Поздороваться хочешь? Нет? Не хочешь? Ты только вкусняшку от меня хочешь. Так, друзья, видите, неделька прошла, мы снова вышли. Мы вышли снова в эфир. Видимо, такие правила у Donation, этого сайта. Нам надо выходить чаще. Ну вот мы вышли через неделю. Давайте будем выходить почаще и понедолгу находиться в эфире. Вот, поэтому... Так, немножко тяну время. Это я своих гавриков поглаживаю пока, которые ждут от меня вкусняшки примерно весь день и круглые сутки. Так, попутно у меня чат с Абхазией строчит, звонят, пиликает. Там вчера был расстрел собак мирных. Вы, наверное, в курсе. Расстреляли собак. Поэтому как-то я немножко там в этом чате торчу. Но только торчу. Не активничаю. Так. Да, от стрима зависит работа Donation. Зависит. Как мы поняли, зависит. И чтобы у нас не зависали денежки, чтобы нам не блокировали ваши пожертвования, то нам надо выходить чаще на стрим. Вот что мы и делали. Потому что когда выходим раз в месяц в силу своей занятости, то они как-то удерживают деньги до выяснений. А кто же мы такие, чем мы занимаемся? Не мошенники ли мы? Вот, приходится им скидывать ссылки на наш канал. Сейчас убавлю. Ссылки на наш канал о том, что мы реальные, мы не мошенники, мы спасаем. Но как там смотрят на спасение собак, как они относятся к этой животной теме, мы не знаем. И могут в любой момент все равно блокировать, да? Поэтому мы стараемся. Давайте будем выходить чаще. Друзья, Donation у нас работает.
Поэтому переводы мы получаем. Поэтому мы всегда хотим, чтобы вы были с нами, чтобы вы не бросали. Как вы видите, у нас проблем очень много. И как-то оптимизма все меньше и меньше. Хоть и стараешься, да, так не падать духом. Да, идут отстрелы, да, в Абхазии, да. Угу. Поэтому вчерашний день был за последнее время по количеству негатива, ну, за последнее время каким-то очень ужасным. Я как вчера вообще не кончилось за вчерашний день, это было что-то ужасное. С 6 утра и весь день до часу ночи, до 2 ночи. На каком-то надрыве я была. И главное, каждый час поступали... Нет, это не только Абхазия. Это везде, это повсюду. Это и даже у меня, и даже у нас, и даже с нашими собаками шли одни печальные вести. Вот, поэтому очень тяжело как-то все переносится. Оптимизма, я говорю, нет, руки опускаются. Ну, как-то так. Не знаю даже, что говорить. Я сегодня говорю уже админу канала. Может быть, мы просто выйдем на стрим и просто помолчим. Не знаю. Просто как будто бы радуга такая. Радуга какая-то. Очень тяжелый был вчерашний день. Но сегодня меньше. Сегодня меньше грусти и печали. Вот, поэтому сегодня мы вышли. Да, никаких выходных и праздников, ничего у нас нет. Ой. Терпение закончилось, сразу говорю. Терпение закончилось. Хочется уже никого не спасать. Ничего не помогает. Никакие заявления, писанина ни на каких уровнях, ни на каких инстанциях не помогают, никакие петиции не помогают. И все это тщетное, просто, мне кажется, они так потешаются над нами, писаками, пишущими. Я знаю, что мне скажут, все равно надо писать, все равно надо. Да, конечно, надо. Все равно надо, все равно пишем. Я, конечно, только за. Но я-то человек-реалист, я же вижу, находясь не только на бумаге, в теории, находясь вот как-то так в эпицентре, да, я вижу, что только все хуже, и одним голым оптимизмом, ну сколько можно? Сколько можно лет жить одним голым оптимизмом? Вот. По якутским щенкам, по ролику вчерашнему от какой-то Светы, просто ужас, трупы щенков. И в клетках один на другом. Что это? В малинках положительные сдвиги. Да вы что? А какие? Воду, что ли, откачали у собак? Или что? Я до малинок пока нет. За вчерашний день не в курсе. Я разговаривала там с волонтером в малинках, который ездит туда. На одной машине заваливаются и ездят, чтобы вкусняшки, чтобы людей побольше. Ой, Господи, нет, сейчас пока не про малинки. Знаете что? Нет, я не знаю, какие трупы, у какой Светы. Светы, трупы. Что-то я не в курсе. У меня какие-то другие, наверное, трупы. Так устала вообще от этих трупов. От
от жестокости людей устала. Ну, что тебе надо? Вот, и в Ютубе о помощи администрации. О помощи администрации чего? Читала из информации в Ютубе о помощи администрации. Здравствуйте, здравствуйте. Какой администрации? Уж не города ли Якутска? Вот, друзья, ну, не знаю, я хотела у вас, знаете, что спросить? Вот вы привыкли, да, мы рассказываем, мы хорохоримся, даже когда нам трудно, мы все равно стараемся рассказать вам больше хорошего, потому что YouTube, как мне сказали, это канал развлекательный. Ну, вот развлекательный, я даже не знаю, как тут применить, да, к нашей якутской теме, как тут развлечься. Вот несовместимое какое-то слово с городом Якутска. Развлекаться, да, не знаю, с какого конца применить это слово. И поэтому я, наверное, должна у вас спросить. Я иногда вот обсуждаю, когда или предлагаю админу при монтаже ролика поставить там вот этот сюжет, то меня осаждают и говорят, что не забывай, это люди не хотят горя, несчастья. Это надо, потому что развлекательный канал. Вот, поэтому у меня такая дилемма. Мы, конечно, вас щадим, не все показываем. Ну, чтобы у вас все-таки не было такого одного негатива. Вам всем тоже очень тяжело. Особенно тяжело видеть и желать, но не суметь помочь, да? От этого тоже, я бы тоже сходила с ума. Вот сейчас вот в Гаграх идет этот ужас, да, ну, я не могу помочь, но пока еще не вышла из чата. Выйду из чата, не могу, не выдерживаю уже. Вот, и вы будете, вот как вам хотелось бы, только положительное, что называется, развлечение, да, ну так, умеренно, скажем так, умеренно показать собачку, вот мы ее спасаем, вот мы ее пристраиваем или не пристраиваем, но тем не менее она спасена, радуемся, что она живет, и в принципе, и так мы набрали, много-много собачек набрали. Как вы помните, я очень давно уже кричу СОС, кричу помогите, кричу, что не справляюсь, но все равно, заметьте, стало меньше. Здравствуйте, Одесса, здравствуйте. Стало меньше спасать, да, вы видите? Очень меньше. Ну, потому что уже есть все. Не потому что там у нас все пристроились, а я меньше спасаю. Нет, потому что много собак. Поэтому такое долгое, нудное предисловие. Если вы показывать только все хорошее, щадить вас, переживать и утопать в слезах мне там, допустим, да, ну, я же сама выбрала себе такой путь, скажете вы, то можно тогда умалчивать и не говорить о тех горестях и ужасах, которые тоже происходят и у нас. А можно иногда все-таки сказать, как есть. Ну, кто-то позлорадствует. Такие тоже люди есть всегда. Ну, это их выборы, это тоже без этого никак. Инь и янь, добро и зло, белое и черное. Что могу сказать? У нас произошла такая трагедия. Да, невозможно. О трудностях-то мы говорим. То корма нет, то денег нет, то передержек нет. Всегда чего-то нет, это составляет трудности. Но когда
Ой-ой-ой. Так, сейчас, подождите. Сейчас я выпью афобазол. Я сейчас не могу рассказать. Ой, я не могу, не могу. Ну, в общем, погибла собака. В общем-то, спасаешь одну собаку, погибает другая. Если бы не спасли одну собаку, то не погибла бы другая. Вот как-то так. Но ты никогда не знаешь. Мы, спасая собак, мы спасаем кота в мешке. Мы не знаем, кого спасаем и как это будет происходить. Ой. Так, ну я же держалась. Сейчас таблетка, наверное, подействует. Ой-ой-ой. Так, ладно, все, вроде все. Значит, вы помните, мы спасали в конце года собаку Гроню. Все помнят или нет? Все помнят или нет? Ну, там, мы ей удаляли еще молочную железу. Такая классная собачка. Вот ее сердце не выдержало. В общем, сердце ее не выдержало, и она умерла. И тоже вчера. Я не знаю, озвучивать вам или нет, кто помог уйти ей на тот свет. Вот, не знаю. Может, не стоит? Скажите, что не надо. Я не скажу. А чтобы у вас не было негатива. К тому, кто это сделал. В общем, вот так. Но жизнь продолжается, да, конечно. Да, она просто любимицей была. От этого еще тяжелее. Она очень утонченная и какая-то была интеллигентная. Она такая, знаете, с ней нельзя было грубо обращаться, с ней нельзя было как-то плохо, и вообще она офигела. И
после всех процедур в клинике она пришла, попила воды, своими ногами, все замечательно. Не было, в общем-то, ран смертельных таких для жизни опасных. Но сердце ее не выдержало. Она спокойно легла, и сердце ее оборвалось. Вот такая вот утонченная собака. Вот такая утонченная. Это же ужасно. Да. Страшнее Григорьева, да, согласна. Да нет, там в каждом регионе свой Григорьев. В Астрахани свой Григорьев, да? В парке умер щенок. Арктического волка. Сердечко от стресса. Бедный хвостик. Да, конечно, мне так и говорят, что может все произойти, потому что это животный мир. Я уже и Африку вспомнила, где сильнейший загрызает слабейшего. Я как-то не согласна все с этим. Ну, Африку я не вижу, и поэтому и не вижу. Поэтому, если бы тут то, что не видишь, то легче переносить, понимаете? То, что не видишь, в принципе, только слышишь, да, что там расстреляли, убили. Ну, это одна степень тяжести, потому что ты понимаешь, что это тяжело, но ты этого хотя бы не видишь. Это хотя бы не на твоих глазах. Да, друзья, вот кто помогал Груне, давайте поможем другой собаке. Давайте переключимся в другую собаку. Потому что в последнее время я их повывозила, да, и не на всех опять-таки есть помощь, и не на всех есть куратор. А помощь нам нужна. Вот. У нас еще 3 собаки нашли семью, 3 уехали в семьи. Но о них потом расскажем. У них не было финкураторов, они тоже якутские. И я их так тянула целый год, когда в том году во время сумасшествия якутского хватали всех подряд, даже не глядя. Всех котов в мешке мы. Но не всех, конечно, понахватало. Но тяжело просто было целый год тянуть их. Особенно хапала, а потом военные действия, да? И без помощи очень тяжело их тянуть. А впереди с ужасом думаю, что лето. И вы тоже периодически так мне говорите о том, что вы больше не можете. Поэтому я вас очень прошу не бросать якутских. Не меня, якутских. Вот. Где чего питерские девочки снимали. Ой. А вы думаете, что мы за 6 лет их как-то не искали или не нашли, грамотных ветеринаров? Да мы только с ними-то и... Только по вашей просьбе, если вы просите, иногда меня удивляют просьбы подписчиков, когда говорят, что доктор сказал черным по белому, да, лучше так-то, так-то.
Второй доктор тоже сказал так-то, так-то. Но почему-то есть все равно люди, которые все опровергнут и скажут, а вот не так-то. Давайте собирать мнение. Вот мы с Робином собираем мнение. Уже 3 месяца собираем мнение. Это что? Это кто все должен делать? Я вам сразу говорю, и много, и давно, и часто говорю, что одними моими руками не сделаем, не спасем, не вылечим. Если у кого есть пожелание участвовать, пожалуйста, участвуйте руками и ногами. Это надо взять собачку на передержке, это надо, как-то обсудить, согласовать. Не молча, а хотя бы сказать, куда, чего, что, почему желает выбрать доктора и пойти напролом, то можете взять собаку и пойти с ней на обследование. Вы меня все-таки услышите. Моими одними руками вот такое количество больных я не осилю. Я не осилю. Я и так вообще не сплю. Согласитесь, вот сколько часов сна есть у вас и сколько у меня. Я в 2 ночи могу орать, как потерпевшая, орать и ругаться там с Якутском, или в 6 утра, как будто бы не ночь, как будто бы не утро. А мы все, Мария, спасибо за донат, а мы все выясняем, понимаете? То отправляющий человек проспал самолет, к которому мы упорно шли, молились, упрашивали, танцевали перед пассажиром, чтобы все состоялось. Мы что только не делали, мы обсуждали пошагово, как мы придем, как сделать, как купить хомуты, как не забыть это, дверки от переносок, туда дай заехать. Вопросов миллион. Они все мелкие, но они все для безопасности перелета. Они все важны. А человек просто спит. Понимаете? И под дверью один перед другим танцует по 40 минут. В 4, в 5 утра. 4:30. Потому что один хочет спать, а другому похеру. И это все моих нервов. И мне из Якутска говорят, буди ее, буди. И я из Москвы бужу в Якутске. А там мертвый сон. А у нас срывается дефицитный, драгоценный самолет. Как, например, вот самолет сегодняшний. Сегодня тоже был самолет. Завтра будет ролик, покажем, кто прилетел. Вот. Потом тема переносок. Это тема очень больная, болезненная. Особенно для меня. Я человек очень ответственный. Я все делаю своевременно, заранее. Но там тоже негде хранить. И поэтому говорят, заранее не надо много. А если понемногу и периодически, то это не угадаешь. Это никак. Сейчас закончились опять переноски. Надо опять тащить. Аноним. 250 рублей. Спасибо за донат. Самолет, вертолеты, самолеты, как их там в Якутске, порт скоро, наверное, закроют. Закроют и закроют. Поэтому судорожно и вывозим. Но кто-то не понимает, что у нас считанные пассажиры остаются, считанные. И надо их не упустить, и забронированные места не прозевать. Но почему? Бляха-муха, кто-то спит крепко. Как спится вообще людям, крепко? Я не понимаю, когда люди спят крепко. Но даже если ты крепко спишь, но телефон рядом лежит, как же? Если отключать, конечно. Я за 6 лет ни разу телефон не отключала. Только перезагрузить. 5 секунд. Мне говорят, ты отдохни, отключи телефон.
Да вы знаете, если я отключу телефон и усну, во-первых, я не усну. Стопа! Во-первых, я не усну, мне будут кошмары сниться, что в отключенном телефоне происходит революция, война, а я сейчас все просплю, и кто-то помрет, погибнет. Нет, это я не могу так. Это надо, ну да, надо, конечно, очень сильно себя любить. Сейчас я долью воды. Каждый самолет, это просто, знаете, это какая-то революция. Это просто что-то с чем-то. Мне говорят, буду ли я еще вывозить. Знаете, я уже просто как издевку буду этот вопрос воспринимать. Просто ужасно, ужасно все. Ой. Да вы знаете, вот, ну, есть добрые люди, конечно, они вот помогают денежкой, я их могу тоже понять. Они говорят, я никогда не имела дела с собаками. Я могу помочь, я могу там что-то, моя помощь в чем, но я с собаками не могу, я с кошками, допустим, да? Но, вы знаете, мне как-то страшно собаку-то тогда доверить, чтобы как-то вот Марина тоже, она, наверное, смотрит нас, она поехала, повезла Лондон на операцию по удалению глаза. И вы знаете, она открыла багажник по привычке и потом переноску. И он сиганул и помчался. А она не ожидала. Она думала, что как спокойная маленькая собачка, она сейчас откроет, так все чинно, важно, и так вытащит его. Так нет, это же большая собака, лайкоидные, они активные, они тут вышибут тебе двери, помчатся. И вот она помчалась, я не помню, поводок был или был, наверное, поводок. Она уцепилась за поводок, и она растянулась по асфальту, и она как-то смогла, если мне память не изменяет, она вроде говорит, да, говорит, я что-то растянулась, говорит, и он меня протащил, потому что я, говорит, не ожидала. А я не знала, что она с большими собаками не владеет, и что она не знает, что, в общем-то, там, ну, они миролюбивые, мирные, но они, конечно, активные, а как же по-другому? Они же собаки, это же не кошечка, не хомячок. Кошка-то, того гляди, пересаживаешься с переноски в переноску, там, и то при закрытых дверях тоже могут шмыгануть, и тоже убежать. Ну, это же животные. Поэтому как вот, допустим, помочь? Помочь-то могут, например, но страшно доверить. Вот так вот убежит, а потом будешь бегать. А что вы думаете, вот у какого-то куратора, там у нас, я же в чате еще и по астраханским нахожусь, вот у кого-то собака, которая вот вывезена в феврале, я даже видела, по-моему, когда разгружали, я своих принимала собак, разгружали машину, и вывернулась из ошейника и убежала. Вы представляете, собака хорошая. Она просто стрессанула. Она стрессанула, я не знаю. Это очень тяжело. Это очень тяжело. У нас тоже убегали собаки. Это очень тяжело. Ловить их, это... А один человек это не сможет сделать. Это надо писать объявления, развешивать их к столбам. Объявления сдирают. Это вот ходишь и ходишь, как неприкаянная по всему району, да? Екатерина, спасибо. Закураева, спасибо за донат. Вот, и вот она сбежала. Поэтому, знаете, когда мы спасаем собак, и чтобы это все было не напрасно,
надо все-таки владеть техникой обращения, да. Это несложно, но это надо иметь какой-то опыт. Иметь опыт обращения. Ну, то есть не только с кошечками. Потому что они все-таки не тойчики у нас, а сильные. Сильные, мощные, красивые. Угу. Да, друзья, Мейн-кун прилетел у нас сегодня. Помните, да, тоже его? Ой, ужасно все. Женщина пишет, что Татьяна Сен-Бернара доверили погулять. Ну, вы, наверное, видите, или не все видят. А он увидел собаку и потащил по траве, пока за дерево не зацепилась. Такая знакомая история. А я прямо в забор врезаюсь, когда меня две собаки тянут, каждая там по 40 килограмм. А скользко. И это самое... Он не Малик, он Марик. Он Марик. А его, в общем-то, хотят Марком назвать. А впереди забор. А ты с лестницы, скользко. О, Господи, я думала, опять блюют. И ты врезаешься прямо в этот забор. Ну, лучше в забор врезаться, чем... Ой, Господи. Да, Ирина, спасибо. Ага. На ярус мне всегда говорят, напоминайте, чтобы подключались на ярус. Подключайтесь, друзья, на ярус, потому что у кого-то получается... Ну что ж они все что-то шебуршат у меня, шебуршат, и это самое, на ярус подключайтесь. Тут за месяц нам натикало на ярусе 3000 рублей. Они, рублей, это потому что там какие-то монетки вы переводите, видимо, не деньги, а монетки вы переводите, и это все конвертируется в рублики. И вот у нас 3000 рублей натикало, и 18% они берут еще налог. Ну, значит, где-то 2600. Ой, 2600 получим, наверное, так, через месяц. Вот такой вот волшебный ярус. Но если там было бы у нас много народу подписано, у нас там, говорят, 500 человек только, а если бы было бы там 5000, например, да, ну, тогда, может, ощутимые какие-то были бы монетки. Поэтому подписывайтесь, друзья, со всех сторон, чтобы что-то хоть было. Тут 3000, там 6000, а вообще собак много, и это очень дорого их кормить, дорого их содержать, лечить. На следующей неделе у нас операция у Робина. Мы собрали на Робина на операцию там порядка вот 100 000, но я оттуда, конечно, взяла уже денег на спасение еще одной собаки. Хотелось бы доложить, чтобы на операцию хватило. Пришлось взять 16 000 на спасение одной собаки. Это машина и плюс такси. Я спасла собаку, забрала, по крайней мере, спасла ее добрая женщина в Нижневартовске. А, в общем-то, ее некуда было девать. И поэтому пришлось мне забрать. Спасла собаку Марина. Собака замерзала на улице. Хорошая, добрая. Нельзя такую собаку было не спасти. Марине спасибо большое. Ну, а потом я подключилась.
Ну, не знаю, просто уже, знаете, когда уже нет никаких перспектив, нет уже, ну, вообще ничего, так как-то слепо берешь и некуда мне ее сажать, собаку эту, и, в общем, мне ее вот спасение обошлось 16 тысяч. Если вы поможете, то, пожалуйста, помогите собрать на переезд этой собаки, чтобы доложить на операцию Робину. А мы вам расскажем и покажем в ролике. Я вообще как вот не своя, знаете, ну не могу столько переносить, это вообще просто кошмар. Мне хочется из всех чатов и сайтов уйти и все. С глаз долой и не видеть. Так заниматься своими, только тянуть их как-то. Сколько лет? Сколько мне надо? Скажите, как вы думаете, сколько лет мне надо, чтобы пристроить 230 собак? Примерно в месяц, если пристраиваются, допустим, 3 собаки. Мы не можем рассчитывать, что будет 5 пристраиваться, да? Если вот за 2 месяца... Ой, Господи. Там одна, еще 3, 5. Но это за 2 месяца. Ну, в январе там тоже, я говорила, да, уехали, ролики были. Ну, в среднем так, если разделить на месяцы, то, ну, 3-4 собаки в месяц. Сколько мне надо месяцев и лет, чтобы 230 собак, не спасая никого более имеющихся, спасти? Согласитесь, да? Сколько надо жизней прожить, чтобы их всех пристроить? Пять монеток в день, да? Я думала, сколько раз зайдешь на ярус, столько и монеток. Ну, чтобы люди забирали, об этом можно только мечтать. Думаю, что даже молитва не поможет. Ой, как это так? Ну да, наверное, действительно. Те, которые люди, они особаченные, а которые не люди, их большинство, они безразличные или ненавидящие. Ну, в общем-то, я считаю, что если искать виноватых, то вот эта вседозволенность убивать позволили наши чиновники. Это они устроили нам такую сладкую жизнь. Зоозащитникам, волонтерам. Это благодаря им мы сейчас потеряли покой. И жизнью это назвать сложно. Вот как-то так. Пристроить всех невозможно. Да, я тоже вот думаю, что всех невозможно. Ну, кто-то, значит, будет жить на передержках. Ну, вы знаете, что вот, смотрите, чем передержка отличается от приюта? На передержке люди заботятся о них индивидуально там или как в меру сил, они заботятся все равно. Да, тоже случаются. Потому что это животное, да, случается всякое. Но они хотя бы под контролем, и их кормят, там все происходит регулярно. Осматривают, прививают. И их не тысячи в любом случае, но десятки. Даже десятки лишнего, понимаете? На передержке должно
быть, как мне кажется, опять-таки в зависимости от площади, квадратных метров, соток земли, от обустроенности, от зонирования. Много факторов, да, влияет. И должно собак быть 30, 40. 50 это потолок. Это потолок. Опять-таки, сколько рабочих рук ухаживает? Сколько рабочих рук ухаживает? Я вспоминаю, в приюте, вот там рядами же, да, сидят 3000 собак. Сектор А, сектор Б, сектор С, по 120, по-моему, собак. Волонтеры, приходящие раз в неделю. Собаки, кидающиеся от счастья на сетки. А так в основном там они сидят в клетках, тоже грызут друг друга, загрызают и ходят, допустим, таджик или узбек. Раздает еду, наверное, воду. Иногда не раздает. Иногда корм это опилки, иногда со стружкой металлической, чтобы умирали побыстрее. Публикации, может, кто-то видел, читал. В туалет ходят с кровью. Вот это приют. У нас передержка, у нас передержки, у нас не приют. Значит, тогда доживать им на передержках, если даже пристроиться у нас. Вы знаете, я вам скажу, тут Анечка мне помогала подсчитать, сколько у нас уехало в семьи, только вот по 2 каналам. Это только по 2, но есть еще 3-й канал и 4-й. Но вот по 2 каналам около 60 собак. Но это же было еще тогда, вот прошлый год, он как-то начался-то еще не такой был грустный, там все равно после даже, если с марта начались эти действия все военные, но там продолжали еще спасать какое-то время. Все те страны, которые, допустим, потом стали уже, мы для них недружественные, но по крайней мере, полгода-то точно были все еще дружны. Поэтому, было 60, и плюс еще по другому каналу, там тоже мы еще пока не подсчитывали. Я не подсчитывала, надо по спискам посмотреть. В принципе, так, если разделить, но сейчас-то этого нет. Сейчас уже мы недружественные, значит, будет все меньше. Да, конечно, меньше. Раньше хоть по 7 даже бывало, и по 9 моих собак уезжал. Каждый там 1,5 месяца. Сейчас этого нет. Сейчас есть только печаль. Вот. Мария смотрит меня, да? Мария смотрит меня, покажу. Узнает, не узнает? Спасибо за сладости. Мне тут гостинчику передали. Я же сладкоежка. Борюсь с этим, но не получается. Стресс заедаю сладким. И вот она мне прислала сладости. И витамины. А
почему вы думаете, Юрий, что много, нас мало? Ну, нас не так мало. Ну, конечно, меньше, чем других. Но они профессионально раскрученные, а мы профессионально спасающие. У нас больше спасений, а там, где больше подписчиков и народу, там красивое преподнесение материала. А у нас все как-то грусть, тяжесть, кровь, жестокость. К этому не очень тянутся люди. Но я и сама знаю. Я вот, например, знала про Астраханский ужас, да, в ноябре. Что я туда побежала, что ли, в ноябре? Нет. Ну, так же и вы тоже. Вы же тоже не хотите на амбразуру кидаться, на вот эту жестокость. Кто-то отписывается. Вот. Ну, что тогда? Если у вас какие-то есть еще вопросы. Так, размышления ваши вижу. А Маша здесь у нас? Настя, Маша здесь с нами? Еля в Германии. Да, конечно, Еля там. Елька там. Точечно. Это слишком точечно. Да, Клёпочка, все хорошо. Она с малышами втроем, они там сидят с малышками. Поэтому не знаю, что вам сказать. У меня вообще состояние, настроения никакого. Поэтому вот мы вышли, да, на стрим, чтобы вас поприветствовать, вам показаться. И хотела вам показать кое-что, но ладно, наверное, не покажу потом. Я поняла, что мы все уже подружились между собой, да? Аню не вижу. Грета есть, да? Аню не вижу. Друзья, в принципе, что мы просто так... Давайте время ваше не будем тоже тратить. Ну, все тогда. Давайте. Маша тут, это я. Маша под Витой, да? Ну, и вот я вот все эти тонкости пока не знаю. Екатерина, это все несложно. Вы где, в каком городе живете? Закураево. Подпишитесь на финкураторство любой собачки, какая вам приглянется. Если хотите, мы вас присоединим в любой чат по собачке, где не хватает нам финпомощи, финансовой помощи, финансового кураторства. Потому что на каждую собаку в месяц есть тот минимум, который тратится. Это 7500. Сюда входит корм. Вот, поэтому любой собачке, если вы видите, если вы новичок, может быть, вы из последних роликов видели, кто у нас прилетал, у них нет финкураторов. Вот собачка Ава, помните, недавно прилетела. Но сейчас вот кто-то уже, мы переименовали один чат в другой, но там все равно не хватает у нас. Ну вот как-то, знаете, как происходит? Прилетела собака, ну вроде здорово. На перелет собрали, это тоже здорово. Но а дальше-то вот ее жизнь-то здесь. Ну надо же ее содержать. Ей нужна помощь финансовая. Кто-нибудь откликайтесь. Мы вас включим в чат. И вы просто будете, там будет напоминание раз в месяц, Екатерина, для вас. И там вы будете читать и будете видеть напоминание о том, что
подошло время оплаты раз в месяц. В удобное можно для вас время, там, когда зарплата, например, переводить свою сумму, на которую вы готовы подписаться, на какую-то собаку. И будете в конкретном чате. У нас очень много собак, которые не имеют фин-кураторов. Я так рада, когда они пристраиваются, вот эти вот в первую очередь, потому что их тянуть, кормить не на что. Вот ты собираешь, например, на операцию кому-то, а из этих денег ущипнешь для того, чтобы заплатить за ту собаку, перекрыть как-то, вот там, допустим. Или собираешь на самолет, если денежки остаются от самолета, то они также идут на оплату собак, которые без финансовой поддержки. Но это не перекрывает, и этого недостаточно. Вот. Поэтому подписывайтесь, Екатерина, напишите мне на WhatsApp. Телефон есть в каждом ролике. Напишите на WhatsApp, и мы вас присоединим в какой-то чат. И вы будете каждый месяц посылать ту сумму, на которую вы готовы подписаться. Любая сумма. Ну, минимальный, там, допустим, 300-500 это минимальная, но это просто надо очень много людей, чтобы по 300 рублей на собаку собрать. Если помощь будет, конечно, по 1000 рублей, ну, это хотя бы меньше количество кураторов нужно на каждую собаку. Это, ну, как-то поощутимее, да. Ну, кто-то присылает 1000, 2, 3, кто-то 4, 5, кто-то 500, кто-то 300, ну, так вот. Все в складчину. Да, Старк уже в семье. Угу. Ролик о нем был. Посмотрите на нашем втором канале. Вот. Так что вот так. Которые не имеют финкураторов. Да, кстати, я вот тоже думала, что мне бы надо будет... Ань, наверное, надо будет с тобой все-таки по спискам. Давай пройдемся. А мы с тобой начинали эти списки делать. Помнишь? Без финов. Какое количество у нас собак без финкураторов? Просто знаем, что много, и все. Вот. В семье. Когда видела его пристройство, рыдала в аэропорту. На глазах людей от счастья. Вот, ну все, друзья, тогда что я вам еще не рассказала? Операция у Робина будет на следующей неделе. Денежки нам надо доложить. 16 тысяч я взяла на спасение другой собаки, и мы вам ее покажем. Обязательно. Нам еще говорят, что надо после операции несколько дней побыть под присмотром врачей. Значит, дня 3-4 нам надо будет побыть в стационаре. Дашуль, стрим у меня. Давай созвонимся попозже. Да, все. Пока. Все, давайте тогда на сегодня все. Про второй канал напоминать, да? Там подписчиков все так же мало. Ага. Поняли, да, Екатерина? Да. Будем очень рады, если вы в нашем коллективе, в нашем строю окажетесь. Пожалуйста. У нас впереди весна, лето. Это очень тяжелый период, когда люди все-таки расслабляются и думают, что у всех все хорошо, как-то выживут. Не выживем. Поэтому, пожалуйста, на лето нас не бросайте. Но я буду об этом еще говорить. Вы в ноябре, декабре, в октябре помогали активнее. Угу, спасибо, Ирина. А к весне все как-то тает ваша активность.
Мгм. На ваших передержках собакам рай, да? Ну, наверное, да, относительно, конечно. Нет совершенства, я бы хотела им действительно рай такой сказочный в зелени сделать. Знаете, когда прохожу мимо школ, я вот с Наташкой, мы обсуждали эту тему, и там такое поле зеленое зимой, засеянное травой, и там ни школьников нет, там никого, просто школа занимает большую огороженную территорию. Зачем она им нужна? Они там, школьники, не бывают. Школьники только в школу пришли, ушли, там какая-то маленькая беговая дорожка у них, ну и где-то там сетка для волейбола, да. А сзади школы такой красивый, такая территория зеленая, красивая. И я вот смотрю на эту территорию и думаю, сколько бы я здесь построила домиков для собак. Ой, как бы, ну, конечно, заборы должны быть непрозрачные, это понятно. Ну и, конечно же, не в черте города, это тоже понятно. И вот прям вот такую бы землю, да, и прям вот и для собак. Вот там бы можно было бы насажать. Воронежской Доре. Собаки не стерилизованы, не кастрированы, а это в принципе не делается. Щенки, родившиеся, мрут. А как там же этот самый, подождите, в Доре, вы знаете, в Доре вот тогда меня просто гнобили, что почему я собак в Дору не отдаю, не вывожу в Дору. Ну я же просто знала, что там в Доре жутко, ну просто жутко. Собаки сидят на цепях. А там у них этот вот дядька старик, он живой, ой, прошу прощения, он живой, у него операция была. А почему? Кто там жульничает? Там же этот старик, он такой, по-моему, любит собак. В Москве уходит под элитное жилье. Ну, да, там братки какие-то боролись за землю в Доре. Ну, что-то я туда нет. Самое. Просто меня удивляло, что у них нет никаких там условий. О, да, Шамарин. Да? Как он может жульничать? А зачем ему, вот, старику, зачем вообще, что жульничать? Порядочный человек. Ну, здоровье подводит. И чё, зачем ему жульничать? По-моему, он любит собак. Ой, ужасно, что-то все прямо из Германии. Они сразу свернули лавочку. Хотела приехать из Германии. Да, нет, они просто удивлялись, почему я такая сякая, он же даже высказался, это Шамарин, в мой адрес, почему тогда, когда убивали в Якутске, я не хочу отправлять туда. Кошмар какой-то. Из одного ада в другой ад. Зачем? Люди-то ведь, знаете, верят и говорят, вот, почему Володин не отправляет. Там же вот их приглашают в Воронеж. Ну, не знаю, это надо с головой не дружить. Тогда пускай лучше там погибает, чем погибнет у него. У него же тоже головорезы пришли, и там порядка десятка собак перерезали горло. И туда надо отправлять. Нет, только не моими руками. Я в этом не хочу принимать участие. Угу. Ой, стоит ли? Может, не надо? Маша, да? Зачем мне писать? Ну так. Ой, не знаю. Я не хочу никуда вникать. Ни в какие страшные темы. Я из них выйти хочу. Так, друзья, давайте все тогда, да? Мы с вами уже общаемся часик. Собак я выгуляла перед WhatsApp, перед стримом. Поняла. Поняла, Маш. 2000 у него животных уже?
Как усилить? И все в будках. Угу. Не будем про негатив. Мы в нем живем. Ладно, все тогда, друзья. Давайте все. Через недельку, наверное, примерно встретимся. Я просто не знаю, лучше встречаться в этом самом, по будням, лучше в будний день искать время или, ой, Господи, или по выходным. Хотя, наверное, одно и то же, да? В общем, вот так. Ладно, друзья, все, всем до свидания, всем пока. До новых встреч. Татьяна, давайте все тогда.